Вы знали, что фиалка душистая — это не просто красивый цветок, а настоящий целитель из глубины природы? Ее мягкие листья и ароматные цветы издавна используют для облегчения кашля, простуды и заботы о коже. Помогает при кашле и воспалении дыхательных путей, смягчает горло и облегчает отхождение мокроты. Способствует очищению организма и укреплению иммунитета. Используется для ухода за кожей при раздражениях и воспалениях. Возьмите 2 столовые ложки сушеных цветков и листьев. Залейте стаканом кипятка. Настаивайте около 20 минут под крышкой. Процедите и пейте по четверти стакана 3-4 раза в день. Фиалка растет в тенистых лесах на лугах и полянках. Лучше всего собирать ее ранней весной или в начале лета, когда цветы только распускаются. Фиалка душистая — это нежное и эффективное природное средство, которое стоит иметь под рукой в домашней аптечке.